Это бывает в молодости, молодой парень сильно влюбился в девушку. Так влюбился, но это бывает, потому что в этот момент посылает нам такую химию Бог, как любовь, которая застилает глаза и ничего не замечаешь. Направился, и вот все. И он же таким же стал, в общем, она была красивая, хорошая, но требовательная. Это вот докажи свою любовь, и так докажи. Дошла до того, что если ты по-настоящему любишь, принеси мне сердце своей матери, тогда я тебе поверю. Он удивился, как это возможно. И сидит дома грустный, не ест, не спит. Конечно, мать смотрит, спрашивает, что с тобой, сынок? И он тогда рассказал, она сидела, видит, как он печалится, умирает просто. Но настолько любит своего сына, говорит: пойдем погуляем. Постепенно они шли и гуляли. И он говорит: как же так, ты такую девушку полюбил, черствую, с такими желаниями, как ты будешь жить? Он ни в какую. Тогда она взяла, открыла свое сердце и отдала ему. И он понес на ладони, и все это время сердце билось. И вдруг он спотыкнулся, упал. Говорит: ты не повредил колено, сынок? Тебе не больно? Сердце сказала. И перестало биться. Тогда он понял, схватил сердце, прибежал к матери, положил на место. И любовь у них такая была, что сердце встало на место, зажило, она встала, и он понял, что он мог потерять в жизни. Самое любящее сердце.